ласкового черного моря и навсегда сохранили в душе эти фестивальные дни, эту дружбу этот конкурс и чтобы мы с вами встречались еще, еще раз на разных сценах в разных городах все дни, которые вас ждут будут очень насыщенными очень интересными и мне очень хочется, чтобы и ваши руководители и ваши родители, которые приложили очень большой труд для того, чтобы вы приехали сюда, чтобы вы показали здесь свои результаты, чтобы вы все вместе были действительно единой, дружной, талантливой, яскравой Украиной. Еще раз с праздником, еще раз с праздником! Ребята, возвращайтесь на свои места. Спасибо вам большое. Ребята, а вы меня хорошо слышите? и я вас так хорошо слышу. Давайте тихонечко, тихонечко посидим и послушаем. Потому что когда танцевал коллектив, вы группу шумели, мы этого не слышали. Но сейчас выйдут на сцену исполнители, которые будут петь. Это коллектив «Пальмира» с номером «Я пою». Поддерживаем их аплодисментами. Итак, дорогие друзья, словно волшебство произошло от ваших аплодисментов. Сейчас на сцене коллектив Time, Знаете такое? Одежда. Ребята, мы потанцевали, мы спели, но я думаю, что следующий номер нас точно поразит. Ведь красивые девушки, статные парни, настоящие украинки и украинцы.